Всем привет! Вы на канале Мазис Knitting, и мы продолжаем серию мастер-классов по вязанию без спиц и крючка. В этом видео вяжем объемный помпон из пряжи Alize Puffy More. В предыдущих мастер-классах мы вязали брендовый шарф и шапочку из этой пряжи. Ссылочку на них мы оставим в конечных заставках и в описании к этому видео. Пряжа Alize Puffy More характерна тем, что состоит из двух нитей контрастных цветов, поэтому изделия из нее получаются двухсторонними. Вы можете комбинировать их по вашему вкусу. После изготовления вы можете вывернуть помпончик наизнанку, и он поменяет свой цвет, а внутренние петельки будут его наполнителем. Если вам понравилась такая идея, подписывайтесь на наш канал и ставьте лайк. Для изготовления помпона нам понадобится примерно 200 петель пряжи. Именно такое количество у нас осталось от одного мотка после вязания шапочки. В начале вязания распустите крайние 3 петли на нити, чтобы хвостики у нас были достаточно длинными. На них мы будем собирать края нашего помпона. Определитесь, какого размера помпончик вы хотите. Соедините петельки в круг и примерьте их на шапочку. Мы будем вязать помпон из 17 петель. Вы можете выбрать любое количество. Между 17 и 18 петельками завязываем узелок. Таким образом мы соединяем петли в круг. Дальше будем вязать только белыми петлями, поэтому нам нужно распределить цвета. Расправьте белые петельки кверху, а темные к низу. В первом ряду берем первую белую петельку от узелка и провязываем в нее белую петельку с рабочей нити. Аналогично провязываем все петли первого ряда. Берем только белые петельки с рабочей нити. Кстати, если вы хотите, чтобы ваш помпон был разноцветным, вы можете чередовать белые и темные петли. После того, как вы провяжете все петельки первого ряда, нам нужно вывернуть вязание на изнаночную сторону. Здесь у нас есть 2 ряда коричневых петель. Петельки верхнего ряда нам нужно провязать в петельки нижнего. Для этого берем петельку верхнего ряда и продеваем в нижнюю петельку. И следующую петельку верхнего ряда в соответствующую ей петельку первого. Так провязываем все петли. Это делается для того, чтобы они нам в дальнейшем не мешали. Провязали все коричневые петельки с изнаночной стороны. Переворачиваем вязание. С лицевой они выглядят так же. Будем провязывать второй ряд. Для этого петельку второго ряда опускаем вниз, а вот в эту петельку, не в эту, а вот в петельку первого ряда провязываем петли с рабочей нити. И вот у нас уже 2 провязанные петли в одной. И снова петельку второго ряда опускаем вниз и провязываем в петельку первого ряда вторую петлю. Так мы провязываем в каждую петельку первого ряда по второй петле. Аккуратно поправляйте петельки, если они выскальзывают, и направляйте их вниз.
Довязали ряд до конца, провязываем последнюю петельку. И вот у нас видно ниточки соединения. И у нас получилось в петлях первого ряда по 2 петли. Поправьте их, чтобы они были расположены вниз, а петельки первого ряда вверх. В следующем ряду мы будем провязывать еще по одной петле в петельку первого ряда, чтобы у нас их получилось 3. Третью петельку также направляйте вниз. Так мы провязываем во все петли первого ряда. Довязали ряд до конца, дошли до ниточек соединения. Вот у нас в петельке первого ряда получилось по 3 петли. В следующем ряду мы будем провязывать в петельку первого ряда 4-ю петлю и направлять ее вверх. Так мы будем провязывать все петли в этом ряду. Закончили ряд. Теперь расправьте петельки, чтобы 4-я петля была направлена вверх, а 3 петельки вниз. Так вам удобнее будет работать дальше. В следующем ряду все петли мы будем провязывать в 4-ю петлю. И таким образом нам нужно будет провязать 3 ряда петель. То есть повторяем вязание так, как мы делали до этого. В петлю первого ряда мы провязывали 3 ряда петель. Петельку с рабочей нити провязываем в 4-ю петлю и направляем ее вниз. Так провязываем и следующие петли. Вяжем по кругу 3 ряда петель. В каждом ряду петельки продеваем в 4-ю петлю. Закончили провязывать 3 ряда петель, и вот что у нас получилось. Вот у нас в первом ряду в одной петельке 3 петли, и во втором ряду в одной петельке у нас получилось 3 петли. Вот они 3 и 3 петли. Следующий ряд мы будем вязать за вот эти петельки второго ряда. В следующем ряду нам нужно сократить 3 петельки, и делать мы это будем таким образом. Берем петлю с рабочей нити, продеваем в первую петлю второго ряда и тут же ее же эту петлю продеваем во вторую. Так у нас одна петелька убавилась. Теперь провяжем несколько петель без убавок. Петли с рабочей нити провязываем за каждую петельку второго ряда.
Через несколько петель делаем вторую убавку. Опять провязываем петлю рабочей нити сначала в одну петлю и затем ее же провязываем в следующую петлю. И так у нас убавится еще одна петля. Через несколько петель убавку повторите. Таким образом у нас должно убавиться 3 петли в этом ряду. Сделали третью убавку и довязываем ряд до конца. Закончили ряд. Вот что у нас получилось. Мы провязали с вами 3 петельки, это во втором и в первом ряду. И вот в эти последние провязанные петли мы будем провязывать снова 3 ряда петель, так как мы делали это во втором и в первом ряду. Все только что провязанные петельки направляйте вверх, чтобы вам удобнее было работать. В каждую из этих петель нам нужно провязать по 3 петельки по кругу. Довязали до конца последний третий ряд петель. Вот у нас 3 петельки в последнем ряду. И теперь нам нужно обрезать рабочую нить. Отсчитываем несколько петель на рабочей нити, 3 или 4. И разрезаем петельки по центру, чтобы ниточка у нас получилась длинная. На нее мы будем собирать наш помпон. Ниточку белого цвета продеваем в последнюю петельку. И теперь ее будем продевать в петлю, в каждую петлю третьего ряда, в ту, которую мы провязывали 3 петельки. Таким образом собираем все петли третьего ряда на эту ниточку. Посмотрите внимательно, вот у нас это основная петля третьего ряда, а вот в ней 3 петельки провязанные. За эту петлю продеваем ниточку и присобираем их. Когда все петельки будут собраны, ниточку тщательно затуживаем. Теперь можно расправить все петельки. Наш помпон можно носить и на изнаночную сторону, если вывернуть его. Вы увидите, что с изнанки он выглядит так же, как и с лицевой стороны, только другого цвета. Вы можете варьировать цвета шапочки и помпона
поворачивая их на лицевую или изнаночную стороны. Выбирайте, какой вариант вам нравится больше. Завяжите на узелок ниточки, на которой мы собирали помпон. Хвостики обрежьте и с помощью крючка втяните их в середину помпона. Для того, чтобы удобнее было собирать нижнюю часть помпона, выверните его наизнанку и провяжите несколько нижних рядов петель. Так коричневые петли с изнаночной стороны не будут у нас вылазить из-под помпончика. Выверните помпон на лицевую сторону и с помощью ниточек, которые остались у нас в начале вязания, соберите нижнюю часть помпона. Не полностью затягивайте нижнюю часть помпона, оставьте небольшие просветы. И теперь осталось прикрепить помпончик на шапочку. Отступите от центра шапки примерно по 1 сантиметру. С помощью крючка протяните концы нити в середину шапочки и завяжите их на бантик. При необходимости вы всегда сможете снять помпончик с шапки. Вот такой помпончик у нас получился. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк и не забывайте нажать на колокольчик, чтобы не пропустить наши новые видео. Делитесь нашими видео со своими друзьями в социальных сетях. Присылайте фото ваших готовых работ по нашим мастер-классам нам в Instagram. Мы разместим их на нашей страничке. И обязательно пишите нам в комментариях, мы с удовольствием вам ответим.